Вот, здесь. Например, здесь? вот эта ступенечка, если видите. Вам не будет пишать ни эта рельсу, ни эта. Вам... Вам... тепло стало, не сквозит, не дует. У нас стояла одна дверь в квартирах, и прямо это все тянуло. Вот так вот двери шумели. У -у -у, страшно. Липнет, все свежее. Да, Почему я говорю, будьте осторожны? Вот. А сейчас уже совсем другое дело, уже выходишь сюда, и можно спокойно, можно сказать, с удовольствием выбросить мусор. Проветрить. Ну что, покажете, как, как покрасили по свежему? Или лучше не заходить, это, можно ты это приметнуть? же можно, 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 ремонт можно серьезный. Можно, можно. Можно, можно заходить. Можно зайти еще и поднимите в парадное а и поднимите а, в или, квартиру. Или, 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 здесь один сделал, один не сделал. Ну, да. здесь, здесь один только сделали, а один еще не сделали. Разно. Разно. После вас. Так, сделал, здесь сделал, я смотрю, образцово показательный. То есть вы все провода загнали. Вот хотели показать стояк, который нету. сделан по европейским нормам и куда спрятаны сети всех провайдеров. Встречали большое сопротивление, конечно, со стороны. По своему снижению всех возможных пожарных, электронорм, а мы сейчас посмотрим другие подъезды. Да, мы увидим там, там, да. да ну, там, там, в, ну, в тех подъездах висят шкафы. Я со своим родственником когда иду, ступаю через дорогу. Давай, в соседний зайдем. Вот, смотрите. Вы видите, что тут работает? кабель сняли, и все это висит. Не дай бог ребенок, это же все.

Про енергозбереження як ці вікна можуть зберігати тепло і за це все ми платимо. Якщо тут будуть стояти нормальне вікна, вакуумне вікна? Це ну я впевнений в тому, що знизить потреби. Електроенергії в рази, а скільки під'їздів таких відремонтуєте і коли 300 будинків. Ну в кожному будинку там на три-п'ять під'їздів можете прорахувати. Це ті гроші, які ми знайшли зараз на ремонт. Ми повинні робити все терміново. У нас немає часу чекати. Люди чекають змін.